Ты задумывалась, почему с возрастом кожа теряет упругость, появляются морщины, волосы становятся тоньше, а суставы напоминают о себе? Ответ прост. Коллаген. Он как строительный каркас для кожи, связок, суставов, волос и ногтей. Но после 25 лет его выработка резко снижается в организме. В 30 лет мы теряем около 1% коллагена в год, а в 40 уже до 30%. Что это значит? Если не восполнять запасы, процессы старения ускоряются. Но какой коллаген выбрать среди сотен предложений на рынке? В следующем видео расскажу, почему не все коллагены работают. И еще, ты знала, что питание и стресс тоже влияют на уровень коллагена? Напиши плюсик в комментариях, если эта тема тебе интересна.